Сегодня 5 января 2026 года, понедельник, в городе Днепр, 8.00, и мы продолжаем наши хорошие новости в прямом эфире. Посмотрел сегодня на YouTube-канале, на нашем канале подписались Церковь Благодать, уже 4022 человека. И на Facebook странице мы ведем параллельно трансляции, такие 5052 человека. Почти 10 тысяч живых людей людей, которым интересно Божье Слово, кому интересно молитва, кому интересно церковь, общение. И я поприветствую тех, кого мы увидеть. Не знаю, как есть звук. У нас отключение света, действуют графики. Но я думаю, вот в такой полутемноте, все, что смог включить, одел специально футболку, чтобы церковь благодать, город Днепр было видно на просторах интернета. Итак, вижу Константин Кособоков, доброе утро, говорит всем привет. Григорий Воловей, Олег Волошин, всем хорошего дня. Наши миссионеры, семья Демиденко, Алекс, Лидия Шкуренко, Андриан Близников, Слава Богу, Светлана Воловей вместе с нами, Михаил Бондаренко, Александр Мартынченко, Юрий Кирлаш, Людмила Чумак, Евгений Бурлаков присоединяется, Юлия Стрижна, Сергей Острижный, Казаков Сережа. Мир вам, народ Бога Живого. Принимаем, с миром принимаем. Еще присоединяются, а мы обращаемся к Божьему Слову и вместе молимся. У нас сегодня второе. Вот Юлия Ханжаева, Геннадий Белива присоединяется. Я, извините, если не успевает интернет, подвисает немножко. Вот Сережа Острижный, вижу, доброе утро. Кого не назвал, не обижайтесь, не моя вина. Итак, у нас сегодня второе послание к Коринфянам, первая глава. И начинается первая глава с приветствия. С приветствия апостола Павла. И вот такие замечательные слова, замечательное приветствие. Как мы приветствуем друг друга, так и апостол Павел. Павел, волею Божьей апостол Иисуса Христа. И Тимофей, брат Церкви Божьей. Павел, волею Божьей апостол Иисуса Христа. Вы знаете, что Коринфянская церковь, и не только Коринфянская, сомневались в, апостоле, в апостольстве апостола Павла. Побитый, постоянно в тюрьмах, весь в побоях, то выкинут его, то живым найдут. И вот такой, не по годам, похож на дедушку, приходит, говорит, я апостол. Какой ты апостол? Апостолы совершенно по-другому выглядят. И он говорит, я апостол, я не сам себя помазал. Я апостол волею Божьей Иисуса Христа. Господь так сделал, Он меня призвал, Он меня избрал, и Он сделал меня апостолом, поставил на это дело служения. И вот... Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Как человеку получить благодать? Как человеку получить мир в сердце? Способ один. У нас этого мира нет. У нас нет незаслуженной милости Божьей. Это все находится у Иисуса Христа, у Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. И получить милость человек может, если он обратится. Обратиться к Господу за помощью, признавая себя грешником. И говорю, Господи, помилуй меня, грешника. И, такая, и Бог дает такому человеку мир, мир в сердце. И милость, и благодать тоже. И в разум человек становится совершенно другим. Совершенно другим творением, новым творением, рожденным с горы. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, Отец Милосердия и Бог всякого утешения. Где найти утешение? Где найти милосердие? Где? во Христе Иисусе, источник, Дух Святой, которого Господь послал в наши сердца. И Он утешает, утешает каждого из нас. Написано, утешающий нас во всякой скорби нашей. Есть скорби. У каждого есть своя скорбь. Вот кто-то болеет до сих пор. У меня семья сейчас болеет. Температура, вирус какой-то уже целую неделю, наверное. Есть страдания. Кто-то потерял близкого человека тоже переживает. Кто-то был в зависимости, кто-то отбывал в местах лишения свободы долго. У кого-то сын или дочь сейчас служат и защищают Украину от российской агрессии. Тоже, тоже тяжело, тоже переживание. Кто-то переживает, нет света, нет воды, нет отопления, графики. М, действуют, как найти утешение. Как? Это утешение можно найти только в Отце. Он отец милосердия и Бог всякого утешения. Зачем Господь сегодня утешает каждого из нас, чтобы мы, мы могли утешить тех людей, которые находятся рядом с нами? сами получить утешение. А утешение для души мы можем получить в Слове Божьем, читая, обращаясь к Нему каждый Божий день, молясь Господу во имя Иисуса Христа и получая, получая, наполняясь Духом Святым и, конечно же, в общении друг с другом. Бог оставил на этой земле церковь, церковь Иисуса Христа, которую врата ада не одолеют. И мы встречаемся, мы встречаемся вживую, обнимаемся, поддерживаем друг друга, помогаем друг другу. Это утешение. Тогда тогда могу и другому человеку помочь, когда сам получаю это утешение. И написано, ибо по мере, как умножается на страдания Христовы, да, да, есть страдания, и они увеличиваются, умножается Христом и утешение наше. Чем больше мы заботимся о людях, чем больше мы заботимся о ближнем, тем Господь больше утешает каждого из нас. Это Божий закон. И вот апостол Павел говорит, вот какое было у меня отчаяние. Восьмой стих. Васии. Потому что мы были очерчищены через да, сверх сил. Так что не надеялись остаться в живых. Вот состояние человека. Вот-вот, вот-вот убьют. Вот. И апостол Павел такой же, из такого же теста, как и мы с вами. Он не супергерой, он не Бэтмен, он не бессмертный. Он такой же человек. И вот он, почти при смерти. Вот рядышком смерть. И на кого надеяться? на кого переложить все свое упование, когда приходит край, когда вот уже, конец. И вот он говорит, 9 и 10 стих. Но сами в себе имели приговор к смерти. Для того, чтобы надеяться не на самих себя, но на Бога, воскрешающего мертвых. Чтобы наша самоуверенность, наша сила, мы сможем, победим. Чтобы эта наша самоуверенность ушла. А надежда на воскресение из мертвых, которое есть во Христе Иисусе. Бог Иисус Христос, который и избавил нас от столь близкой смерти, и избавляет, и на которого надеемся, что еще избавит. Вот Ему вся слава, вся хвала и вся честь. Это вера в Господа и Спасителя Иисуса Христа. И 12 стих. Ибо похвала наша сия есть свидетельство совести нашей. Вот для служителя очень важно, важно, чтобы у него была чистая совесть. Чтобы была честность написана. Потому что честность, она сильнее всякого успеха. И чистая совесть лучше количества людей. 24 стих, последний. Не потому, будто мы берем власть над верою вашей, хорошие слова, но мы с радости вашей, ибо верою мы тверды. Апостол Павел говорит. Настоящий служитель, он не подавляет веру ближнего, не подавляет веру брата или сестры. Он не хочет управлять верой через страх, через силу, а наоборот, поддерживает слабых. Это настоящий служитель, настоящий апостол Иисуса Христа. У нас есть книга авторозакония 6 и 7 главы. Шестая глава Моисей уже стоит на горе, на пороге обетованной земли. Вот-вот. Народ войдет туда но войдет в обетованную землю без Моисея, без него и завещание. Шестая глава, замечательное завещание, завет Моисея, Божьему народу. Написано, чтобы продлились ваши дни, чтобы вам было хорошо на этой земле. Вам надо, четвертый стих, слушай Израиль. Или евреи говорят, шма Израиль. Самое главное, пятый стих, люби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всей душою твоей и всеми Силами Твоими. Все начинается с любви, любви к Господу. Потому что есть послушание Господу и страха, но без любви. Это обычная религия. Человек делает из-под палки то, что его заставляет. Ну или наоборот, есть любовь, любовь. Бог меня любит. Но без послушания Божьим заповедям это иллюзия, это обман, это не вера в Иисуса Христа. И вот здесь. Ибо люби Господа твоего всем сердцем, всей душой твоей, всеми силами твоими, и да будут слова сии, которые я заповедую тебе сегодня, в сердце твоем. И не просто у тебя, а еще и детям. Внушай детям твоим, говори о них, сидя в доме твоем, идя дорогой, ложась и вставая, чтобы слова были всегда. Двенадцатый стих. Но берегись, чтобы ты не забыл, и опять, чтобы ты не забыл. И вот большая опасность, что мы забываем те благодеяния, которые сделал для нас Господь Иисус Христос. Потому что люди, я думаю, в пустыне, когда тяжело, когда страдания, когда в стране идет война, они гораздо больше молятся тогда, когда приходит изобилие в их жизнь. Приходит изобилие, кажется, я уже сам достиг такого успеха. Мне уже ни церковь помогла, ни Бог помог. Я сам, сам, сам. И когда-никогда, говорю, Господи, благослови. Нет. Седьмая глава, опять Моисей говорит, опять внушает, опять повторяет одно и то же. Человеку надо только одно. Говорит, будьте осторожны, помните, соблюдайте, доверяйте, исполняйте. И самое главное, уничтожьте, уничтожьте, разрушьте, сожгите, вырубите от этих идолов. Здесь было семь народов, хитеи, амареи, хананеи. Уберите вот этих семь злейших из вашей жизни они сильные народы, сожгите их. Не оглядывайтесь назад, идите вперед с Господом Иисусом Христом. Потому что Бог любит вас и избрал вас. Не потому что вас много на этой земле, а потому что вы малое стадо. И мы малое стадо помолимся нашему Господу и Спасителю и Иисусу Христу. Спасибо тебе, Отец Небесный, за это утро утро понедельника, когда ты собираешь свой Божий народ для слова и молитвы. И мы молим тебя за наших воинов, защитников, за капелланов, за волонтеров, за нашего президента, за страны союзники, которые поддерживают нас в это тяжелое время. Просим благословения нашим воинам мужества, стойкости, верности. Благослови наших верных миссионеров, проповедующих Евангелия за пределами нашей страны. А также молим тебя за все церкви Христовы по всему лицу земли. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа пребудется со всеми нами. Аминь. Больным выздоровление. Встречаемся сегодня вечером на отчетной собрании в Малом Зале. Да благословит нас Господь мирного и тихого дня и хороших встреч с людьми. Спасибо всем за эфир.